Возлюбленные наши братья и сестры, мы снова приветствуем вас на этой встрече в изучении книги «Стук в дверь». Мы так благодарны за те пройденные уроки, и сейчас хотели бы повторить прошедший урок, хотя бы вкратце. Но я немножко хочу прочесть еще с первого урока, с первой части, не с первого урока, а вот с первого пункта главы «Неосознанная вина в библейской истории». Окончательным итогом истории будет раскрытие вины мира, так, что ее, наконец, смогут увидеть все. Когда мир объединится для истребления народа Божьего по последнему указу, это неосознанное злое умонастроение станет полностью явным. Святой Дух больше не будет его сдерживать, и ненависть к народу Божьему будет в действительности ненавистью ко Христу, свежим и полным проявлением той же неосознанной ненависти, что была явлена на Голгофе. И изглаживание грехов, вина родственная этой является сегодня и нашим настоящим грехом, и это задерживает поздний дождь. Под поверхностью лежат плотские помышления, которые суть вражда против Бога, ибо именно неосознанная вражда против Бога мешает нашим лучшим стараниям ускорить пришествие Христа. Изглаживание грехов, совершенное в день искупления, может очистить этот более глубокий уровень неведомого греха, который мы не осознаем. Грехи, неведомые нам сейчас, будут полностью доведены до нашего сознания, и мы тотчас же в них раскаемся. Но это не будет возможно, если Бог обок с изобилующим осознанием нашего греха не будет еще более изобиловать осознание того, что в действительности значит благодать. То есть, когда Бог открывает нам наши грехи, обязательно благодать будет покрывать эти грехи, благодати будет больше. Отсюда необходимость более ясного понимания Евангелия, чем было у нас когда-либо в прошлом, праведности по вере. При полном исцелении вражды искупление совершает полные действия или становится окончательным. Это и есть окончательное примирение. Бог, переходим ко второму уже, задолго до Голгофы Иисус указывал на неосознанный грех своих врагов. И тут мы начинаем читать. Бог доводит грех до сознания посредством Святого Духа, ибо Он, придя, обличит мир о грехе, о праведности, о суде. Невозможно простить такой грех, пока Святой Дух не откроет его нашему сознанию. Грехи эти должны быть осознаны. Они должны быть нами осознаны, прежде чем они смогут быть изглаженными. Господь сделает свое дело, если мы Ему позволим это. Он проникает в глубины и в конце концов достигнет дна. И когда Он найдет последнюю нечистоту, последнее, что не согласуется с Его волей, и откроет это, и покажет это нам, и мы скажем: «Я предпочитаю этому Господа». Тогда дело будет закончено, и печать Бога живого может быть поставлена на этом характере. То есть, когда мы предпочтем греху, нашим грехам Господа, тогда Господь и совершит это все дело до конца. Это благословенное дело освящения. Он хочет, чтобы мы с вами знали, когда уходят наши грехи, чтобы мы знали, когда приходит Его праведность. То есть, почему Бог нам открывает наши грехи? Он хочет, чтобы мы знали наши грехи и видели, когда эти грехи от нас уходят и когда приходит Его праведность. И мы имеем Бога только тогда, когда поддаемся Ему, то есть в полном послушании. Бог открывает человеку те пороки, которые портят ему жизнь, и призывает его покаяться в них и отвратиться от греха. Погребенные во мраке – это определенные неизвестные грехи, сознательно скрываемые от других. Мы очень часто их скрываем. Эти грехи, которые были совершены, если бы на них была возможность. То есть Бог хочет также, чтобы мы осознали те грехи, которые мы могли бы сделать, если придет обстоятельство какое-то. И эти грехи откроются.
Как может произойти окончательное изглаживание грехов, если эти грехи никогда не доходили до сознания? Вот именно этих грехов касается Ладикийское послание. Поэтому оно закончится громким кличем третьего ангела, когда будет понято и с радостью принято, чего и желает Господь. Вот мы краткое содержание тех моментов, которые мы в том уроке прочитали. Если кто хочет добавить по прошлым занятиям, можете добавить. Если нет, идем тогда дальше. Сегодня у нас урок называется, тема называется таким образом, ага, изглаживание грехов обуславливается двумя важными факторами. Грехи должны быть полностью осознаны, и должна появиться новая оценка креста, дающая ту силу, которая делает это переживание возможным. Но мы вначале, я забыла, давайте мы сейчас помолимся, когда будем изучать этот новый урок. Милосердный Бог, Владыка наш Господь, мы безмерно благодарны Тебе, что Ты даруешь нам духопроницательное видение, Духа Твоего Святого, чтобы мы могли познавать, изучать, вникать, внимать тем истинам, которые Ты желаешь открывать нашему сердцу, нашему сознанию, и открыть нам те грехи, которые нами еще не осознаны. Будь с нами, веди этот урок сам, и говори к нам, к каждому к сердцу, и кто сейчас в группе, и те, которые будут слушать в записях. Господь, благослови народ свой покаянием, истинным покаянием и глубоким осознанием своей нужды в Тебе и в том, каков Ты есть, Господи, и чтобы мы могли увидеть, каковы мы есть на самом деле. И осознав свою вину, свой грех, отдать его Тебе, чтобы Ты мог нас полностью исцелить и приготовить к встрече с собою. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Еще раз повторяю, третий этот подпункт. Таким образом, изглаживание грехов обуславливается двумя важными факторами. Грехи должны быть полностью осознаны, и должна появиться новая оценка креста, дающая ту силу, которая делает это переживание возможным. То есть грехи изглаживаются двумя моментами, да? Когда грехи полностью осознаны, и когда мы их исповедуем перед Господом, и когда мы по-новому уже оценим крест, через который мы обретаем эту силу к спасению. И через это только вот это дает возможность пережить нам этот опыт. Уберите искупление, данное на кресте, и ни один единственный грех не сможет быть прощен, тем более изглажен. Ясно, что великое пророчество Захарии касается изглаживания грехов, ибо он говорит об очищении от греха и нечистоты. Это пророчество еще не исполнилось. Читаем это пророчество Захарии. А на дом Давида, то есть руководство церкви, и на жителей Иерусалима, то есть на церковь, и залью дух благодати и умиления, и они воззрят на него, которого пронзили, и будут рыдать о нем, как рыдают об единородном сыне, и скорбеть, как скорбят о первенце. В тот день откроется источник дому Давидову и жителям Иерусалима для омытия греха и нечистоты. Это пророчество частично исполнится в опыте тех особым образом воскрешенных людей, которые на самом деле убили Христа при его первом пришествии. Желание веков, страница 580. Однако омытие, которое откроется при условии этого покаянного видения Христа распятого, не может примениться к ним. Поэтому мы можем ожидать, что Святой Дух будет излит на церковное руководство и на церковь, дав им новое видение Христа распятого, открыв наше собственное участие в этом преступлении. Вот мы прочитали этот абзац. Что мы тут поняли? Пока например, для себя поняла, пока Дух Святой полностью не откроет нам наше истинное собственное участие в этих преступлениях, что мы и есть, мы и распяли Христа, и пока мы это тоже не увидим, Христа распятого, и через это Дух Святой приносит нам покаяние, и не осознаем свою вину во всем этом,
тогда Дух Святой не сможет произвести ту работу, для чего Он послан на эту землю. Да, и вот посмотрите, как важно, что, как связано, да, изглаживание грехов с крестом. Во-первых, изглаживание грехов, чтобы произошло изглаживание грехов, это именно то, что Христос сейчас делает во святом святых, да? Мы должны осознать этот грех. То есть вот для этого нам и нужна глазная мазь, для того, чтобы мы увидели себя. Он работает Духом Святым, вытаскивая наружу наше подсознание, чтобы мы увидели наше подсознание, то есть чтобы мы увидели то, что мы не можем видеть. Вот эту работу сейчас делает. То есть внутренности наши мотивы. Вот как происходит сейчас изглаживание грехов, да? Он глубоко туда входит в наши внутренности и открывает нам нашу сущность, то есть грех, который там в глубине. И вот наша задача, имея эту глазную мазь, увидеть этот грех и покаяться в нем. Вот это первое, да? А второе – новая оценка креста. То есть мы должны оценить крест, что это именно из-за моего греха. Это я распял Христа, из-за меня он был распят. Вот поэтому вот, и вот это пророчество Захария, оно здесь, ну вот прям кстати. Смотрите, поэтому написано, что великое пророчество Захария касается изглаживания грехов. То есть это вот как раз последнее время как будет происходить, когда народ Божий уже не будет в нем греха. И вот когда мы читаем здесь, смотрите, на дом Давида и на жителей Иерусалима изолью дух благодати и умиления, и они воззрят на него, которого пронзили. Вот мы можем сказать, что, а что, это же не мы, да? Ну это ж тогда, это же они, там, иудеи, там, вот это, дом Давидов же, ну, пронзил. И как бы очень многие так и думают, не осознавая, что именно я, что именно из-за меня. Вот как нам необходимо переосмыслить крест. И поэтому вот он тут пишет, да, что оно частично исполнилось в тех, кто его действительно распяли физически. Но нам нужно понять, что каждый из нас виновен в его смерти. Спасибо. У нас у Тани рука. Ну, у меня рука, я тут вот эта мысль я что-то недопоняла. Дух Святой откроет и руководителям, значит, наверное, последний абзац это, да? Это пророчество частично исполнится на опыте тех особым образом воскрешенных людей, которые на самом деле убили Христа при его пришествии. Однако омытие, которое откроется при условии этого покаянного видения Христа распятого, не может примениться к ним. Поэтому мы можем ожидать, поэтому мы можем ожидать, что Святой Дух будет излит на церковное руководство и на церковь, дав им новое видение Христа распятого, открыв наше собственное участие в этом преступлении. Так тут еще есть надежда, значит, что они увидят и руководство, и, может быть, покаются? Или будет поздно уже? Конечно, Тань, посмотри, ведь Дух Святой работает над каждым. Дух Святой послал эту весть в первую очередь своей церкви. В первую очередь звезды, понимаешь, они должны принять, они должны проповедовать ее в церквях. И через них это все должно распространяться. Поэтому здесь и говорится, что Дух Святой работает, Он до сих пор сейчас работает через вестников, работает через книги, работает через вот эти вот аудиозаписи, видео. Дух Святой работает. Вот те, кто примут из руководства, да, вот и поэтому он пишет, мы можем ожидать, что Дух Святой все равно работает, он работает в последнее время к своим. Ну да, это понятно, спасибо, это понятно. Значит, есть надежда еще, что поймут. Да, и поэтому те, кто примут из руководства, у них будет новое видение Христа распятого.
Спасибо. А еще можно вопрос? Вот это же не только руководство касается, но и нас тоже. Если мы увидели то, что делали неверно, все, и Дух Святой обличает, и если мы каемся, значит, это будет прощение, правильно? Если мы видим. А если бы мы не увидели, то не было бы прощения. А если мы увидели, и Дух Святой достучался, и приходя к Господу, Господь прощает нас до сих пор? Да, конечно, работа продолжается. Просто мы же начали с чего? Мы начали с послания к Ладикии. И послание к Ладикии в первую очередь, значит, к руководителям звучит, да? И поэтому мы же видим, что простой люд, он как бы принимает. Очень многие из простых людей принимают эту весть, изучают ее, сидят, распространяют, печатают, рассылают, да. А несем руководство, говорим руководству, они противятся. Потому что еще в те времена, во времена Виланда, Шорта, когда они еще вот только приняли, писали, говорили, стучались в двери руководители церкви адвентистов седьмого дня. Поэтому и был создан этот комитет 1888 года, когда они писали, изучали эти книги, распространяли, говорили об этом свете, который был просто закрыт. Сатане удалось его просто в архивы туда все убрать, закрыть, и было совершенно секретно. Эти все книги под печатью совершенно секретно были, понимаете? Но Бог снова вывел через Виланда, и этот свет снова просиял. Но ведь проблема в том, что руководство противится. И оно, мало того, само противится, оно еще и как бы паству свою отворачивает от этой вести. Вот проблема. Поэтому здесь и говорится, конечно, Дух Святой работает, каждому из нас говорит. Но здесь в первую очередь к руководству. И вот как бы он говорит, да, Бог ожидает, что руководство покается. Потому что если бы руководство приняло, покаялось, они бы распространили, да, и все бы, народ бы слушал истину. Да, понятно, слава Богу. Да, и вот не только руководство церкви, и в группах, ведь те ведущие, которые Господь использует, они противятся этой вести тоже. Если бы они тоже приняли, то было бы, конечно, взорвалось бы все. Слава Господу, спасибо за дополнение. Читаем дальше. Дух благодати и умиления не может быть ничем иным, кроме как Святым Духом, который ходатайствует за святых по воле Божьей. Римлянам 8:27. И вот, когда Захарий говорил «изольет Дух благодати и умиления», то есть он говорил о том, что изольется Дух Святой, который ходатайствует за святых по воле Божьей. В своем служении прославления Христа, Иоанна 16:14, Дух возбудит в сердцах народа Божьего новые чувства единства со Христом. Смотрите, Дух Святой в нас возбуждает новые чувства единства со Христом. Вы видите, как эти вести нас радуют, нас объединяют, и мы вдохновлены этими вестями. Это будет сочувствие Ему, более близкое, чем любовь к своему единственному ребенку. Это сделает возможной совершенно новую мотивацию для завершения труда. Заботу не о том, как нам попасть на небеса, а о том, как отстоять его право на получение награды. Не нашей награды, чтобы он мог получить награду в лице нашем. Является ли эта вина за распятие Христа чем-то таким, что дом Давидов и жители Иерусалима сознавали? Очевидно, нет. Это сознание выходит на свет только при излиянии Духа, когда Господь говорит: «И воззрят на него, которого пронзили». Ясно, что знание об этом грехе или об их участии в нем ранее не осознавалось четко. И вот как, сестричка Иша, ты как
акцентировала более, хотя я читала, но как бы я не выделила, что те, которые пронзили его, мы думаем, что это те, да, ты говорила уже. А это, смотрите, идет о нас. Когда мы осознаем знание об этом грехе или об участии в нем, ранее нами четко не осознавалось. И смотрите, что еще важно, что меняется наша мотивация, и что мы перестаем думать о том, записаны ли наши имена на небесах, или нужно ли нам об этом заботиться или нет, или же нужно ли нам заботиться о том, чтобы получить нам награду. А у нас уже мотивация будет другая. Получит ли Иисус Христос эту награду в нашем лице? Вы видите, как удивительно. Вот это... Да, а вот награда, спасибо, Зайтуна, а вот награда это что? Это оправдание его святого имени. Потому что сатана, он клевещет на Бога. В его народе. Да, он клевещет на Бога, он искажает характер Бога. И вот здесь народ Божий настолько полюбит Бога, настолько у него сочувствие ему, вот когда осознается, да, крест, когда осознается, что это мы, каждый из нас, его туда на крест повесили, пригвоздили фактически. И вот настолько вот эта вот ответная любовь, да, и вот это будет совершенно новая мотивация, совершенно новая. Мы, наверное, сейчас еще как бы не понимаем, не чувствуем, еще мы не дозрели до этого. Но, слава Господу, Бог вот дает нам эти истины изучать сейчас, потому что потом на это знание изольется Дух Святой. И Он как бы оживит каждое слово, которое сейчас Господь нам дает. И вот смотрите, новую мотивацию для завершения труда. Заботу не о том, как нам попасть на небеса, а о том, как отстоять его право на получение награды. То есть, а его награда – это мы, то есть его характер в нас, который проявляется. И оправдание его имени в народе, в его, то есть в грешниках. И это вообще, это чудо, которое может сотворить только Господь. Тут уже никто не придерется, сатана не придерется. И это действительно еще, это нам еще и разуметь надо. Вот. Пусть Господь нам поможет еще это разуметь. Вот, спасибо. Спасибо. При чтении свидетельств служителя, страница 91 по 96, видно, что при вознесении Христа 1888 года исполнило бы пророчество Захарии, если бы эта весть была принята Домом Давидовым, то есть Дом Давидов – руководство церкви. Несомненно, и в наши дни у наших служителей и народа нет еще четкого видения этой истины. Исполнение пророчества Захарии еще в будущем, как и окончательное омытие, связанное с излиянием Духа. Когда оно наступит, оно коснется не только греха, но и нечистоты. Прежде чем рассмотреть, как именно корневая проблема Лаодикии является бессознательной, как вражда против Бога была и все еще сегодня остается основной преградой для принятия излияния Святого Духа, давайте опять обратимся к нашим Библиям, чтобы более тщательно рассмотреть реальность этой проблемы неосознанного греха. Вы видите, эта неосознанная вражда, бессознательное состояние Лаодикии, она все еще остается сегодня основной преградой для излития Святого Духа. И также, если бы, как написано в свидетели для служителя, если бы эта весть была принята, то это пророчество Захарии бы исполнилось уже в наши дни. Тут маленький короткий абзац. Если есть... Ой, извини, Зайтуна. Да, если хочешь дополнить, давай. Да, вот и из этого мы видим, да, вот, понимаете, оно бы, да, почему оно не изливается? А потому что вот написано, если бы эта весть была принята Домом Давидом, то есть руководством, а не изливается, ясно, логически мыслим, да, а потому что весть Домом Давидова не принята, то есть руководством не принято, и они тормозят пришествие Господа фактически, понимаете?
Вот где проблема. И поэтому это исполнение еще в будущем, как окончательное омытие, да, вот изглаживание, то есть очищение небесного святилища, то есть наших сердец, наших внутренностей, нашего подсознания, наших глубин. Вообще вот настолько глубоко будет очищение, что мы только Господь опять возвращаясь, только Господь может это сделать. И вот здесь связано с излитием Духа Святого. Вот излитие Духа Святого откроет нам глаза. Поэтому, смотрите, когда оно наступит, оно коснется не только греха, потому что проблема греха уже решена Христом, но и нечистоты. Потому что нечистота, вот этот корень греха, она намного глубже сидит. И сейчас Бог именно с этим работает. Потому что грех прошлый, настоящий и будущий, он уже прощен нам на кресте. Бог несет этот грех. Он решил проблему греха. И сейчас проблема – это нечистота, которая внутри, корень греха, глубоко в подсознании. И вот это он очищает. Поэтому и тогда святилище очистится, написано. Вот, спасибо. Следующее подзаглавие у нас называется «Когда вся неправда действительно очищается». Возможно, кто-то не спешит соглашаться с тем, что в церкви есть столь серьезная проблема. Эти люди находятся под впечатлением от 1 Иоанна 1:9. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи наши и очистит нас от всякой неправедности. Господи, прости нам все наши грехи, молятся они, полагая, что каждая такая часто повторяемая рутинная молитва стирает пленку. Мысль о том, что на пленке еще осталось что-то такое, о чем мы еще не слышали, слишком сильно потрясает, чтобы в нее поверить. Если мы думаем о прощении грехов только как о подготовке к смерти или воскресению, нам не надо беспокоиться о неосознанном грехе, который еще прячется под поверхностью. Но мы живем во время очищения святилища. С 1844 года началась новая и иная работа. Работа очищения, восстановления, судебного следствия. Очищение, восстановление через кому, через запятую, судебного следствия. Нас заботит не просто приготовление к смерти, нас заботит приготовление к восхищению. Должно совершиться нечто более глубокое, более тщательное, чем то, что совершалось для предшествующих поколений. Под поздним дождем зерно зреет для жатвы, а жатва есть кончина века. Матфея 13:39. Поэтому принятие позднего дождя должно вести к подготовке к восхищению. Чтобы понять ладикийское послание правильно, нам, следовательно, надо искать в наших Библиях понимание того, что в прошлые века неосознанный грех был постоянной проблемой для народа Божьего. Смотрите, в прошлые века также этот неосознанный грех фактически не давал Богу приготовить народ, как и в наши дни. Да, у Бога всегда проблема со своим народом. Да. Видите, эта работа, она началась, и вот, тем не менее, под поздним дождем зерно зреет для жатвы. И этот поздний дождь, он уже изливается в этих вестях. И когда мы принимаем эти драгоценные вести, посланные Богом, Он нам все шире и шире открывает и глубже и глубже начинает копать в наших разумах, в нашем сознании, подсознании, приготовляя нас именно к смирению и к покаянию, к осознанию своей греховности и тех грехов, которые мы бы сделали. И самое главное, вот это неосознанный грех, что мы находимся постоянно в вражде еще против Бога, хотя сами и не понимаем. И это является основной преградой нашей на сегодняшний день. Кто желает что добавить?
Здесь, смотрите, как написано, то есть, что происходило, да, вот что происходило. Ну, прости нам грехи наши, да, молятся, да, мы молились и молились тоже так, да. Прости нам, что-то сделали, прости нам, что-то сделали, опять прости, согрешили, прости. И вот он как бы тут пишет, если мы думаем о прощении грехов только как о подготовке к смерти и воскресению, нам не надо беспокоиться о неосознанном грехе. То есть, ну, мы поэтому и делаем грехи, потому что там внутри у нас корень, да, но мы делаем, просим прощения, молим, мы делаем, просим прощения, и как бы, ну, так умрем. Вот если только об этом беспокоиться, то, ну, тогда нам как бы и не нужно вот этого глубокого понимания. Если мы не желаем встретить живыми Господа, да, то вот, ну ничего, помолюсь, попрошу прощения, и Бог меня простит, и Бог меня на небеса заберет. Умру, и Он меня воскресит. Но здесь говорится о последнем поколении. Поколение, которое живет в очищении святилища во время... И здесь это совершенно другая работа, здесь иная работа. Вот. И вот именно здесь нужно глубокое проникновение, глубокое понимание, осознание, ну вот сейчас, как сказала Зайтуна, то есть из подсознания вытащить к сознанию. Из подсознания Бог вытаскивает на сознание, своим сознанием мы должны увидеть и уразуметь, покаяться и дать Ему. Вот такая работа сейчас происходит, потому что поколение последнее, оно будет действительно без греха. Даже корня греха не будет, даже помысла греха не будет. И вот эту работу Бог хочет совершить со своим народом, вытащить вот этот весь корень оттуда. Спасибо. Аминь. Там Наташа хочет добавить, да? А можно я, да, еще? Вот Иисус Христос, когда Он простил, Он сказал, иди, больше не греши, да? Значит, если человек осознает это, и дальше уже он идет и дальше не грешит. И если обратно возвращаемся, значит, получается, что это как по кругу идет. Простил, вот как сейчас Айше сказала, простил, покаялся, простил и покаялся. Это не покаяние. Покаяние – это когда совсем оставляется грех. Правильно? Да, это полное обращение, покаяние. И эту работу может тоже совершить только Бог. Истинное покаяние и как бы отвернуть от всякого греха может только Бог. Да. Дать силу не грешить может только Бог. Но последнее поколение – это уникальное поколение. Такого поколения никогда не было и не будет. Это Божий народ, это спецназ, это те, кто докажут, те, у кого не будет никаких личных каких-то там, понимаете, даже попасть на... Знаете, как Моисей. Вот когда Бог сказал Моисею, я их всех истреблю, а из тебя создам новый народ. Вот что сказал Моисей? Он сказал, меня вычеркни из книги жизни. То есть вот, чтобы оправдать имя Божье, этот народ будет согласен вычеркнутым быть из книги жизни, чтобы его мотивация будет прославить Бога, его мотивация будет вознести Бога. Вот какая будет мотивация, понимаете? Вот такая будет у этого народа Божьего любовь. Спасибо. То есть, спасибо. Как Он жил для нас и живет для нас, тогда в нашем сердце, тогда пробуждается вот это чувство также жить для Него. Как Он это все совершил в нас и для нас. Теперь мы остановились на том месте, где нам нужно открыть сейчас Библии и понять, что в прошлые века неосознанный грех был постоянной проблемой для народа Божьего. Первый пункт. Многие библейские тексты не имеют смысла без понимания того,
что в них говорится об этом неведомом грехе. Иеремия говорит: «Лукаво сердце человеческое более всего и крайне испорчено. Кто узнает его?» Иеремия 17:9. Представляется, что Павел имел в виду эти слова, когда говорил: «Помышления плотские — суть вражда против Бога». Римлянам 8:7. И эта вражда является теми глубинами, которые человеку трудно узнать. В сердце скрываются от сознания наши истинные побуждения. Дальше добавлено: «Я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренности». Стих 10. Внутренности – это древнееврейская фигура речи, которую трудно понять без признания неосознанных побуждений сердца. Внутренности или утроба – это метафора, используемая и в иврите, и в новозаветном греческом, обозначающая почки. Поскольку древние люди были относительно мало знакомы с физиологией, почки символизировали для них неизвестные глубины человеческих чувств и эмоций. Обратите внимание на следующий комментарий из толкового греческого языка. «Я знаю бездны», и знающие сердца и исследующие внутренности были древнеегипетскими титулами божеств. Это глубокое знание человека проникает за завесу его внешности. Божественное знакомство с настоящей тайной жизни человека образует основу безошибочного и беспристрастного суда. Видите, это, оказывается, насколько глубоко. Насколько глубоко Господь хочет проникнуть и привести нас в истинное сознание, и чтобы мы узнали о себе, что у нас там действительно находится в этих глубинах, какая вражда скрывается. Удивительно, когда я это прочитала, что внутренности или утробы это есть обозначают почки, просто удивительно, как у Господа все так удивительно происходит. Вот здесь вот написано, посмотрите, еще добавление, я не знаю, есть ли у тебя. Ты испытываешь сердца и утробы, да? Правильно. Это следующее. Я тут остановилась, ага, там надо было эту мысль тоже прочесть еще. Это есть, да. Есть, да, у тебя там? Да, давай дочитаем тогда. Ну а вот почему почки? Почему почки? Я думаю, что почки как фильтр. Да, получается, действительно. Ну, видите, тут написано Вспомните, в Левитах в жертвоприношениях почки играют огромную роль. Когда приносится жертвоприношение, все время упоминаются почки. Что тук на почках и сами почки. Другие органы даже как-то не значатся. Давайте мы эти места найдем, прочитаем. Еще вот я как-то вот не очень верю, что они были мало знакомы с физиологией. Они были умнее нас намного. Им не надо были книги, они все в памяти держали, передавали из уст в уста. Я думаю, что вообще играют. Да, это имело какой-то другой смысл. Почки, ну как бы образно, как фильтр. Они имеют огромное значение в кроветворении, в кровоочищении крови. И отсюда там и давление, и болезни, потому что это не только вот моча выделение, это очень большой очистительный орган. Очищающий орган, да. И поэтому какой-то образный такой, вот, типа, очищает, вот как почки очищают, так вот внутренности очищает, да, вот утроба, почки очищают организм, так и ты испытываешь сердца и очищаешь. Так думаю. Поэтому и звучит, да, ты испытываешь сердца и утробы. То есть это вот это слово почки, да? Да, внутренности. Да, ты устроил внутренности мои. Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое. Вот сердце мое — это у нас помыслы, мысли, да? Мышление, сердце мое.
Испытай меня и узнай помышления мои, и зри, не на опасном ли я пути. Это замечательно, потому что здесь вот Давид понимает, что то, что у него внутри, он сам не знает, что у него там внутри. Только Бог может туда глубоко залезть и узнать, что у него внутри. Поэтому он дальше пишет: «Искуси меня, Господи, и испытай меня, расплавь внутренности мои и сердце мое». Потому что это может сделать только Господь. И вот смотрите, вот здесь, когда Бог говорит: «Я знаю бездны», то есть Он сотворил эту землю, Он знает глубины. Знаете, даже сейчас есть такие места, человек со всей этой технологией и со всей наукой, которая продвинулась, он не может познать бездны морей. Он не может ниже спуститься и узнать, что там еще в морях и в океанах происходит. Не может просто. Потому что нету еще вот таких приспособлений, которые бы так глубоко спустились и узнали там что. Бог знает бездны. И как Он знает бездны, глубины, да, так Он знает наши сердца. Для Него вот все открыто. Мы не знаем, а Он знает. Вот глубина, и вот куда Он хочет залезть. Очистить нас. Вот как вот символ хороший, да, почки. Видите, тут написано: почки символизировали для них неизвестные глубины человеческих чувств и эмоций. Во. Неизвестные. Мы сами не знаем, откуда эти чувства и эмоции вылезают, а Бог знает. И вот здесь, вот смотрите, тоже, это прочитала Зайтуна или еще не прочитала вот здесь? Ну ладно, не будем забегать вперед, пусть она прочитает. Зайтуна, ты нашла там по почкам? Да, нашла я. Тут много мест, но вот несколько можно прочитать. Левитам 3 глава, 4, 10, 15 стихи. Там очень много мест, конечно. Так, 3 глава. Просто я ж сидела тоже расслушала. Так, 4. И обе почки, и тук, который на них, который на стегнах, и на сальник, который на печени, и с почками он отделит это. Так, 10. И обе почки, и тук, который на них, который на стегнах, и сальник, который на печени, с почками он отделит это. Выше лучше прочесть, наверное, надо. Так, и пусть принесет из мирной жертвы в жертву Господу тук ее, весь курдюк, отрезав его по самую хребтовую кость, и тук, покрывающий внутренности, и весь тук, который на внутренностях, и обе почки, и тук, который на них, который на стегнах, и сальник, который на печени, с почками он отделит это. И 15. И обе почки, и тук, который на них, который на стегнах, и сальник, который на печени, с почками он отделит это. То есть все выделено. Почки, печень, внутренний жир, тук. Смотрите, как интересно. Тук, он сжигался. Его нельзя было кушать, это символ греха. То есть весь жир. И сейчас как бы мы прекрасно понимаем, что жир для здоровья, его нельзя кушать. И получается, почки тоже сжигались, да, вместе с жиром, с туком? Получается вместе, смотри. И священник сожжет это на жертвеннике. Это пища огня, жертва Господу. Да, все сжигалось, и печень тоже. О, видите? Получается, что вот этот орган, вот эта внутренность, это наше подсознание, там, где кроется грех, да, куда хочет залезть Господь Иисус, вытащить оттуда весь этот грех. То есть так же, как и жир, это все сжигалось. Так же, как и тук, и курдюк, все это сжигалось. То есть вся вот это наше подсознание, где таится грех, корень греха, это все сжигалось, получается. Фактически это Голгофа. Ведь было сожжено все на Голгофе, во Христе. Да, наш грех был распят на кресте, конечно же, конечно. Сожжен в Но нем. здесь еще вот какой-то такой вот символ,
Да, но это вот как бы поизучать надо, это немножко другая тема, ну, в смысле, вот мы просто отошли чуть-чуть, но это можно поизучать и тоже увидеть тут глубину. Но мы же раньше читали, что Господь действительно хочет насколько достичь нас глубоко. Смотрите, почему мы дошли до почек, что неизвестны глубины человеческих чувств и эмоций, что почки символизировали. Вот именно вытащить все полностью. Вот мы в огороде, когда убирали пырей, вы знаете, кто что это за трава, ты копаешь, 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 пока корень тянется, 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 и пока не вытащишь весь корень, чтобы там не оставалось ничего. Так само и здесь, чтобы не остался корня греха. Да, да, вот так Господь работает, да, вот так вот. А нам главное быть вот податливыми, не упираться. И вот здесь еще написано, посмотрите, значит, когда мы читаем «Я знаю бездны и знающий сердца и исследующий внутренности», были, так, ну это были божества, да, древнеегипетские. Не, они присваивали себе звание, титулы Бога, присваивали себе эти божества, им присваивали. Ну да, это языческие божества. боги, да, языческие. И вот тут вот это глубокое знание человека проникает глубже поверхностных проявлений. Вот. То есть поверхностно мы можем быть и добрыми, и хорошими, и отзывчивыми, но внутри могут быть совершенно другие мотивы. Вот Бог видит, вот Бог проникает за это поверхностное, за эту маску. У меня написано, тут проникает за завесу его внешности. Ну да, но здесь написано глубже поверхностных проявлений, да, то есть вот. Там понятнее получается. Да, а божественное знакомство с настоящей тайной, жизнью человека, образует основу безошибочного и беспристрастного суда. Вот. Поэтому он и может судить, поэтому и начался суд, потому что Бог может проникнуть за вот эту вот, за эту нашу поверхность, за наши дела, за наши проявления. И поэтому суд его праведен и истинен, потому что он видит намного глубже, он видит внутренности наши, он видит глубину, почки наши он видит. О, слава Богу. Слава Богу. Вы знаете, мне опять иллюстрация пришла с землею. Когда, я же говорю, мы с Юрой копали вот эти пыри, земля там, где была мягкая, обработанная уже, вот этот корень шел сам по себе, вытягивался. А там, где земля твердая, там вверх рвется и все. Ты вырвать его не можешь, там уж достичь корня вообще не можешь. Так само и наши сердца, наш разум, когда под влиянием Духа Святого стал таким податливым, мягким в руках Божьих, как податливая глина, да, тогда Богу уже легче вытащить то, что уже внутри спрятано. И вот сейчас Бог работает с Ладикией в том плане, чтобы действительно нас очистить, приготовить для того, чтобы прославить свой народ и забрать в царство славы. Еще мы будем читать, или как у нас, или время уже Да, поджимает? давай мы становимся, да, уже. Отметь, пожалуйста, где мы. Хорошо, я тут отмечу, да. В пятницу пойдем дальше. Спасибо, слава Богу. Слава Господу, да, слава Господу, что Он ведет, умудряет. Слава Богу. Великий наш превознесенный, слава, слава, слава и хвала Тебе, держава. Насколько Ты знаешь наши глубины, насколько Ты желаешь нас расплавить, очистить, насколько Ты желаешь, Господи, вытащить все потаенное в нашем подсознании, в нашем разуме, дойдя до самых глубин, до самых наших почек, и все это сжечь в своем присутствии, в своем слове, во второй смерти, чтобы ничего у нас уже это не оставалось, потому что на Голгофе это все было сожжено. И Ты желаешь, чтобы мы полностью уподобились Сыну Твоему, характеру Его, чтобы характер Иисуса Христа отражался в нас уже полностью, и чтобы люди, и наши родные и близкие, начали наконец-то видеть в нас Тебя, Господь Иисус. Чтобы Ты наконец-то в нас родился и вырос, чтобы мы также выросли до полного возраста Христова. Благословен Ты, Бог наш. Прими славу, честь и благодарность во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Аминь.